Финская каминная печь Джоя предназначена для небольшого дома или дачи, обеспечивает теплом порядка 70-80 квадратных метров деревянного или каменного дома. Как и все наши печи, выполнены полностью из натурального камня, выдерживающие большие температурные нагрузки и при этом сохраняющие тепло и передающие его в помещение в течение долгого периода времени. Данная печь не новая, но при этом очень хорошо зарекомендовавшая себя уже на рынке России и СНГ. Эта модель одна из самых популярных. У нее есть несколько модификаций. Есть модификации с верхним подключением дымохода, есть варианты с задним подключением, есть, так же как и у других наших моделей, сквозная каминная дверь. Модель вполне недорогая, доступная для многих наших покупателей. Надежность, как и у всех наших моделей, наивысочайшая. Почему? Потому что, опять же, выполнена она из натурального камня как снаружи, так и внутри. Чугунная колосниковая решетка, двойная дверь с двойным стеклом, обеспечивает надежное и безопасное горение. Про нее можно много рассказывать, поскольку у сотен наших клиентов такая модель уже стоит. Практически каждую выставку к ней наибольший интерес, поскольку она доступна как по цене, так и по своим характеристикам теплотехническим, поскольку может быть установлена и у стены, и посередине дома. Есть модификация угловая, когда ее можно устанавливать прямо непосредственно в угол, занимает немного места, при этом выполняет все те же функции по отоплению помещения. Наша финская фирма, естественно, выполняет такие работы уже многие года. Это базовая модель, от которой мы делаем различные модификации.